Здравствуйте, désolé, je ne parle pas russe. Je vais essayer de faire rapide en prenant en compte vos attentes. Я постараюсь буквально вкратце рассказать немножко о нашей фирме. Знаю, что вы все спешите. Et vous présenter ce qu'on a en France et ce qu'on aimerait que vous ayez accès également. И мне хотелось бы вам просто показать, что у нас есть самого лучшего во Франции, и чтобы у вас тоже был доступ к нашим достижениям. Juste pour vous présenter en quelques mots pour qui je travaille, Cersia. Два слова о фирме Cersia, где я работаю. Nous exportons depuis plus de 50 ans dans 70 pays de la génétique bovine et surtout caprine. Мы работаем уже более 50 лет, поставляем более чем в 70 стран мира генетический материал крупного рогатого скота и коз, а также живых животных. En France, nous comptons à peu près 1 million de chèvres. У нас в настоящее время в нашей фирме есть 1 миллион коз. Répartis à peu près 50% alpines, 50% zanen. Половина из них это альпийская раса и половина из них заненская. Il faut savoir que 390 000 chèvres sont au contrôle laitier. Из этого количества, которое я назвал, 380 миллионов, 380 тысяч находятся под специальным контролем по производству молока. On contrôle leur production. То есть контролируется каждый день выработка молока этим количеством. On prend le meilleur de ces chèvres et on en retient 160 000. Значит, из этих 380 мы выбираем самых лучших, у нас остается 160 тысяч. Parmi ces 160 000, on retient seulement 1200 pour faire des accouplements. Из них мы вычленяем еще 1200 для того, чтобы произвести оплодотворение. Ceci va nous donner, on va contrôler 130 boucs, les mâles, individuellement. Из этого количества 130 особей мужских мы контролируем ежедневно, отдельно. Donc la sélection est faite sur le pédigré, c'est l'ascendance, les parents. То есть таким образом селекцию мы производим, во-первых, по предкам, то есть мы знаем всю родословную этого животного. On regarde aussi l'aptitude, la fonction sexuelle, l'aptitude à produire de la bonne semence. Также мы проводим анализ спермы, плодовитость данного животного. Et il faut savoir qu'on a le seul centre de testage au monde où on vérifie la qualité des filles. К тому же у нас единственный в мире центр по контролю качества воспроизведенных особей женского рода. Donc tous les ans, nous proposons 40 boucs disponibles pour la semence. Каждый год мы можем предложить 40 особей мужского пола для того, чтобы отобрать наилучшую сперму для спаривания. Donc ce sont des boucs de très bon niveau génétique. У них очень хорошая генетика, очень хорошая родословная. Et qui s'exportent dans tous les pays du monde. И мы экспортируем ее в очень многие страны мира. Alors j'ai compris que vous, en Russie, vous avez besoin de lait. Я понял, что вам в России нужно, прежде всего, молоко. De qualité de lait et de morphologie. Хорошее качество молока, а также морфология. Donc par l'insémination, ce sont des choses qu'on peut améliorer. То есть и в случае искусственного оплодотворения мы можем улучшить эти характеристики. Donc ça peut être soit en race pure, donc sur Zanen alpine. Это может быть покупка просто животных, отобранных расы альпийской. Mais on peut également penser à faire
de l'insémination sur votre race locale à vous. Но очень хорошие дают результаты, это осеменение на месте, уже имеющегося у вас в наличии производителя. Parce que dans ce cas, on aura vos races qui sont adaptées au climat. Поскольку уже ваши животные, они адаптированы к климату, где они проживают. Et avec nos boucs de haut niveau génétique, on va améliorer le lait, la protéine, la matière grasse et la morphologie. И в случае искусственного оплодотворения от нашей особи, которая, можно сказать, стоит генетически проверенной, с хорошими показателями, мы можем улучшить и качество молока, и увеличить количество жира, и белков, и морфологию также. Donc les chiffres de production, vous les avez ici. Цифры вы видите здесь на экране. Donc à savoir que nous, à Sarsia, on propose aussi bien des chevrettes, des animaux vivants. То есть еще раз повторю, что мы в данном случае предлагаем и особей, в смысле коз живых, à partir de 5-7 mois d'âge, которым 5, 6, 7 месяцев, qui viennent d'élevages qui ont en moyenne 900 kg de production. Которые приходят к нам с тех пастбищ, где средняя цифра на молоко составляет более 900 килограмм. Et donc nous proposons également la semence. А также мы предлагаем сперму. Donc, en sachant qu'en France, on a un taux de réussite de 65%. У нас уровень успеха, так сказать, составляет 65%. Voilà. Et donc, pour terminer, il est très important de signaler que nous sommes prêts, nous pouvons et nous insistons à proposer une assistance technique dans votre élevage. Но к тому же мы всегда предлагаем техническое сопровождение. Ceux qui achètent les chèvres vivantes ont accès. Да, те, кто покупает живых животных, это в принципе почти всегда обязательно. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо. На самом деле. Что? Привезти или нет на самом деле, или только предлагается? Что На значит? самом деле сперму можете привезти или только предлагать? Сюда привезти, только предложить. Ну, вы должны заказать. Заказать я понимаю, документы, но вас приводит на умов России. C'est le point qu'il me reste à éclaircir. C'est pour ça que j'aimerais bien connaître les interlocuteurs qui me permettront de mieux savoir si on peut ou pas légalement importer. Вот этот вопрос меня тоже вот на данный момент очень волнует, потому что мне хотелось бы увидеть кого-то из тех людей, которые могли бы мне прояснить вопрос, какова сейчас ситуация. Мы ждем, не дождемся. Nous avons déjà exporté en 2006 de la semence caprine en Russie. Мы в 2006 году мы поставляли последний раз сперму коз в Россию, и с тех пор... 6-й этаж, телефон России, город Купирово, там может